Вот такой вот сейчас звук, когда едешь. И это я не торможу. Не знаю, что это, но это связано, наверное, скорее всего, с колодками. Сейчас буду притормаживать, он пропадет. Не знаю, правда, с чем это связано. Сейчас немножко покатался, ручник позатягивал. Свист стоит нереально, сами слышали. Сейчас разберем, посмотрим, где что там цепляет, если что-то увидим. Снял колодки. Ну вот, ни хера тут непонятно, конечно. Колодки в таком состоянии. Включила подсветку. Да, конечно, диски надо менять, я не спорю. Но не хочется вкладывать сюда деньги. С этой стороны. Ну, черт знает, непонятно, короче. Что делать, блин, может поменять колодки местами? Эти поставить на ту сторону, а тебя на эту. Можно попробовать. Хрен знает. Ну, попробую, короче. Посмотрим, что получится. Что я подумал? У меня колодки стояли вот так. Блин, ну тут на самом деле остаток очень большой. И как бы покупать колодки нового не хотелось бы. Ну, не сильно хочется. Я их переверну. Вот так. Внутреннюю поставлю. Это поставлю. Это было внутреннее. Это было внутреннее. Поставлю снаружи. А наружнее поставил внутрь. Ну, посмотрим, что будет. Будет скрипеть, придется менять. Ну, хрен знает. Колодки как колодки. Может, они уже все закончили. Ну, как бы замылились как-то, я не понимаю. Но остаток нормальный. Короче, будем ставить и пробовать. Короче, перевернул колодки сторонами, внутреннюю поставил снаружи, а наружную вовнутрь. Покатаюсь недельку, будет скрипеть, поменяю. Пойду заниматься гаражными делами. Поездил 2 месяца, и опять скрип появился. Едем покупать колодки. Только зацените, какие я колодки купил на свой тазик. Это прям Брэмбо! Да. Не знаю, наверное, сегодня, либо завтра буду их устанавливать. Наверное, сегодня. Приеду, сейчас буду устанавливать. Чтобы колодки не скрипели задние. Погнали домой. Ну что, ребят, сегодня у нас настоящая зима. Падает вот так вот снег. Буду менять колодки. Вчера было немножко лучше, чем сегодня, но сегодня побольше времени, но погода немножко хуже. Сейчас поддомкратим. Благо все быстро меняется. Сейчас по-быстрому все сделаем и пойдем в магазин. Показывать не буду, как это все меняется. Все очень просто, быстро уже показывал как-то раз. Так что ничего там сложного нету. И еще у меня вот был твой кривой ключ. Согнул его я, потому что были очень затянуты колодки. Колеса. Но этому ключу пришло, ну, пора уже, наверное, на отдых, на помойку. Потому что у меня теперь есть для откручивания колес вот такая вещь. Он раздвижной, головка куплена специально, ключ. И сегодня проверим, как он работает. Ну вот, сколько прошло? Минут 15, одна сторона разобрана. Ключ вообще зачетный, классный. Что с колодками? С колодками у нас так вот. Колодки у нас вот в таком состоянии. Ну, я скажу так, это были куплены самые дешевые колодки. И они вот в таком состоянии приходят. Как бы тут остаток еще такой хороший. Но почему они скрипят так ужасно? Черт знает. Скобы. Ну, все у меня новое. У меня теперь вот колодки Брэмбо. Вот даже новые болтики тут есть, если что, можно будет оставить. И скобки. И сами колодочки. И да, такой момент.
Хоп, Брэмбо на одной и со второй тоже Брэмбо. Будем ставить. Единственное, что надо будет тормозные поршня в суппорт задвинуть. Ну, сейчас посмотрим. Ну вот, одна сторона готова. Осталось поставить колесо и идем в другую сторону. Единственное, самая долгая работа, что было, это надо было вдавить поршень в суппорт и откачать немножко жидкости из бачка, потому что она поднимается. Сейчас замело снегом, навалило снегом. Снег сегодня обильно падает. Разобрал уже вторую сторону. Они уже тут, если видно, как-то крошат. Ну, крошат совсем, немножко оттерт, когда тронулся, они сыпятся. Вот, так что самое дешевое, это самое полное говно. Там все в грязи. В грязи там. Какими-то кратерами. Какие-то тут, не знаю, не видно, наверное. Короче, колодки в таком состоянии. Ну, пофиг, мне новые. Сейчас пойдем собирать ту сторону, вторую сторону соберем и в магазин погоним. Навье. Тоже такая чпоник. Чпоник. Брембо. Погнали. Вот так я вкрутил тормозной поршень. И сейчас пойдем откачивать жидкость с бачка. Вот так выглядит бачок. И мы сейчас его шприцом вот так откачаем лишнее. И обратно туда. Вода попадает плохо, конечно. Но таким макаром мы откачиваем жидкость. Потом, конечно, придется доливать. Ну все готово, в принципе. Поменял, сейчас домой, потом в магаз. Погода, снег. Сложного там ничего нету. Поменять эти колодки, там, да и дурачок справится. Да, у меня есть видео, наверное, на канале про Мериву, где я менял колодки, как они меняются. Ладно, ребят, всем спасибо. Всем, кто зашел, посмотрел, кто поставил лайк, прокомментировал, всем спасибо. Да и просто спасибо, кто посмотрел. Всем удачи на дорогах. Пока.